Вітаємо вас, шановні телеглядачі, шановні колеги, журналісти. В прямому ефірі працює президент Майдан Свободи, і зараз ми розпочинаємо прес-конференцію за участю лідера громадського руху Нова Україна Володимира Петровича Семеноженка, який також є головою партії Нова політика, академіком Національної академії наук України, і, власне кажучи, людину, яку багато представляти для харків'ян не потрібно. Но сегодня тема нашей пресс-конференции звучит так. Громадськість відкриває партийные списки. Спасибо. Доброго дня. Как правило, период лета, разгара лета, это время, когда люди думают об отдыхе, в том числе и политике. Но те интриги, которые наблюдаются в наших глазах, сегодня полностью бьют по всей экономике и по оптимизму украинцев. Для того, чтобы выйти из такого тупика, конечно же, все ждут с нетерпением 17 января. Но 17 января выборы нового президента проблему лишь начнут решать, потому что главное в стране, кто будет премьером и как сформируется кабинет министров. Будут ли, наконец, там люди, которые разбираются профессионально в своем деле. А это, в свою очередь, конечно же, зависит от парламента который наверняка будет переизбран, это будут досрочные выборы, но когда об этом можно поговорить отдельно. Гражданское движение «Новая Украина», которое представлено сегодня в большинстве уже областей Украины, в состав которого входит уже не только целый ряд общественных организаций, десятки, а и политические партии, и первых три уже являются членами этого движения, выступает с новой инициативой открыть партийные списки и сделать возможным выдвижение в парламент и, безусловно, на все местные уровни власти людей, принципом которых является не наличие партийного билета, который есть только сегодня у максимум 2% населения, не обязанность служить очередному партийному вождю, а людей, которых гражданское общество украинское хочет видеть во власти, и которая будет служить государству, Украине, а не очередному финансовому мешку. Гражданское движение сегодня солидарно со многими новыми движениями, которые выступают уже союзниками, например, как недавно созданное движение «Людьми в погонах. Сила и честь», и предлагает механизм, как это сделать в нынешних условиях. Более того, мы сейчас начинаем формировать гражданский блок, который позволит сегодня 98% украинцев, которые не хотят иметь партийные билеты, по-настоящему на нормальных основах демократии принять участие в формировании власти Украины. Громадянский блок, Нова Украина, Сила и Честь, Безлич, и, до речи, мне приемно, что с Харьковой много инициатив громадских организаций. Проводять в кожній області свої з'їзди, висувають своїх кандидатів. Збирається з'їзд, на якому присутні три партії, можливо, буде більше партій. Збирається з'їзд, який називається з одного боку спільний з'їзд партій, який має всі права зареєструвати блок і віддати відповідні списки до ЦВК. З другого боку, це громадянський з'їзд, який висуває кандидатів. Для громадянського з'їзду список кандидатів це історія, а для ЦВК це закон про вибори народних депутатів, коли в цьому списку будуть люди, які ми хочемо бачити, а не той чи інший партійний вождь, а той, хто хоче громадянське суспільство. Тому ми сьогодні фактично своєю позицією відкриваємо можливість українцям бути не просто використаними раз там, на 5 років чи зараз кожен рік проголосувати, а далі нічого не з ким не зробиш. а висунути людей, які хочуть бати, мати громадянське суспільство.